Придумали, где проведете 8 марта? У нас есть вариант. Смотрите, какая красота! Ожидается солнечная погода, плюс 9, плюс 10. У нас цветут нарциссы, алыча, мимоза. Дождя в выходные не обещают, никакой слякоти. Море плюс 10, на солнце припекает, людей почти нет, только волны и простор. А дом у нас большой, вмещает до 14 человек. Можно с семьей, с подругами, компанией, места хватит всем. А вы уже решили, где проводите праздники? Или все еще в поиске? Пишите в комментариях. Приезжайте, у нас уже весна, цветы, море и теплый дом.